Желудок весь бурлит, и спазмы все время. Давай я тебя отвезу в больницу. Нет, все пройдет. Наверняка это из-за дурацкого пластыря. Ну, я типа бросила курить. О, Наверное, у меня на него аллергия. Вообще вся расклеилась, да еще намешала коктейли в О. этом клубе. так может тебе лучше блевануть? А нет, не могу. Держи. Так, на всякий случай. Нет, я из тех, кто не может блевать. Ясно. Уж лучше бы могла, иногда это помогает. Ой, ой, а ты знаешь, мне уже гораздо легче. Чихнула и сразу полегчало.